Вітаю, друзі! Це програма Дорослий погляд на каналі ЛБ Лайв. Я Анжеліка Сазоненко, і сьогодні ми будемо говорити про масштабні протести грузинського народу, які продовжуються і супроводжуються вони жорстокими побиттями та арештами з боку силовиків до протестувальників. Зараз маємо нагоду поспілкуватися щодо ситуації в Тбілісі з хатією Деканоїдзе, грузинською та українською політичною діячкою. Адже нагадую, що хатія очолювала національну поліцію України про. Цього 2015 тисячі років хаті, мої вітання. Вітаю, доброго дня. Yeah. Скажіть, будь ласка, яка на сьогоднішній день ситуація? Я знаю, що вночі силовики знову намагалися розганяти демонстрантів від парламенту. Чи є певна офіційна інформація про кількість арештованих, кількість поранених? Я бачила у вас допис, що вже є перша смерть, якщо я правильно зрозуміла. Uh, нет, смертей пока, слава богу, нету, просто один uh, молодой парень, uh, 22 года, он в коме находится, потому что uh, у него в глаз uh, попала капсула, mm -hmm. то есть попали, попала капсула, газовая капсула, которую они стреляют, и, честно говоря, они стреляют беззаконно. Вы представляете, там 200 тысяч человек стоит, они стреляют газовыми капсулами, и это очень большой, риск, чтобы люди просто удавили друг друга. И, честно говоря, вот брутальность полиции, которая, спецназа особо, которого мы видели, мы увидим, это, и меня очень сильно как бы наводит на мысль 2014 в Украине. То же самое тогда была ситуация, да, Янукович не подписал соглашение с Евросоюзом, ассоциирование, соглашение ассоциирования и, честно говоря, то же самое, потому что Кубахидзе, там, то есть прокси они шули вышел и сказал, что Грузия просто суспендит um, переговоры с ЕС 2000, до 2028 года. Ну, это означает, что они просто uh, вытягивают заявление в ЕС Грузии. А, uh, Что касается арестованных, ну, это около 300 арестованных. Вот, uh, честно говоря, самая большая, большая трагедия то, что все арестованные абсолютно они попадают в больницу потом, потому что их, то есть переломают кости, разбивают головы, у них большие гематомы, то есть и они рассказывают страшные истории, как они сидят в маршрутках содержание и как просто их очень сильно избивают. И вот пятый уже день Грузия бастует, и я думаю, что сейчас просто посадить грузин дома опять просто не, не, невозможно. То есть это это мое мнение. Вы знаете, что я оцениваю Иванишвили как человека русского, прорусского в 2012-м. Я, я в оппозиции очень давно у него. Но сейчас вот то, что происходит, он окончательно хочет втягивать Грузию в российскую пропасть. Это означает то, что если ты не в Евросоюзе, то ты в России. То есть в нашем регионе это так. И, честно говоря, вот с 2024 2022, то есть когда началась полномасштабная агрессия Российской Федерации в Украине, они изменили пропаганду, изменили, начали антиукраинскую, антизападную пропаганду. Они абсолютно, то есть заняли такую параноидальную, то есть позицию, что все хотят втянуть Грузию в войну. И вот такая русская дезинформационная пропаганда навела уже как бы вот их на позицию, когда они при, абсолютно, то есть прекращают всякие отношения с нашими партнерами. Позавчера вышел, Соединенные Штаты заявили, что они прекращают стратегическое партнерство с Грузией. Это большая трагедия, потому что для нас Соединенные Штаты самые большие, самые важные стратегические партнеры. И вот сегодня мы имеем ситуацию, когда ситуацію, выходят и будут выходить. Нам теж це все нагадує майдан 2014 року. Революції гідності ми бачимо соціальних мереж і ваших, і не лише. Про те, як силовики жорстоко поводяться з грузинським народом. звісно, Україна всебічно підтримує український народ з вами. Ми віримо в те, що ви виборите свою незалежність, суверенітет і право обирати європейський курс. Я правильно розумію, хаті що зараз вимоги демонстрантів протестувальників безпосередньо і перевибори до парламенту, і зміна курсу на. той, який был раніше обраний європейський. Ну, смотрите, с Иванишвили ничего не получится. То есть Евросоюз очень четко сказал, что если грузинская мрия то находится у власти с Иванишвили, то никаких переговоров, на никаких вообще, никакого интеграции, процесса интеграции с Грузией Евросоюза не будет. То же самое с Соединенные Штаты. Иванишвили и чтобы очень четко понимать, они находятся, то есть они хотят тянуть нас абсолютно в другое направление, это направление прорусское направление, поэтому для них те заявления, которые делает Евросоюз, что ничего не получится у Грузии при грузинской мре, конечно, они все все приемлемые, да, чтобы очень, ну как с Януковичем, да. А сейчас у нас какая ситуация? Да, новые выборы, это абсолютно важные, но сны с этой администрацией, потому что с этим циком и с, этим, с, этим, с этой администрацией новых честных честных свободных свободных не не И, конечно, чтобы чтобы правительство, правительство, новая прозападная коалиция уже как бы сделала все окончательные реформы, которые важны для интеграции с Евросоюзом. у нас просто другого пути no, у нас кроме того чтобы снести no, no, просто у нас другого пути нету. Uh, да, и, конечно, с, uh, после каждого из таких больших изменений новые выборы это очень важный феномен. Да, вы знаете, что впервые в истории Грузии президент Грузии не признает выборы. Она сказала, что выборы фальсифицированы, никто не признает выборы. Так что мы ждем, чтобы они поняли, чтобы до них, то есть на, на, на чем стоит режим. Режим стоит на беркуте, который сейчас у них есть. Режим ставит на спецназы, которые сейчас у них есть, и на лояльных людей, которые у них есть. То есть это внутри системы, они оплачиваются, у них э, очень большие премии. Но и есть честные люди, которые бастуют. Например, очень много послов ушло от э, своих э, от своих э, позиций, да, то есть посол Чехии, посол. Э, посол э, посол в Литве, да, в Литве, по-моему, в Соединенных Штатах, в общем, очень важно понимать, что люди понимают. И сейчас, если ты служишь в Иванишвили, то ты служишь русским, вот такая у нас ситуация, то есть Грузия versus Россия, у нас больше там партий, кто куда пойдет, какая партия, такого уже нету. Я так понимаю, что Саломазур президентка президент зараз сейчас, ж таки как лидерка оппозиции, она берет участие в митингах разом с демонстрантами. Ну, у нас, тако, у нас такого, чтобы четкого лидера нету. То есть ага. все организуются сами-сами. У нас э, оппозиционные партии, как и все активисты, то есть мы стоим на, на у истоков там, где наша молодежь стоит, и, честно говоря, Салумезу Рабишвили — это единственный легитимный институт сейчас в Грузии, единственный, который защищает Конституцию Грузии, потому что в Конституции Грузии написан наш 78-й артикл, который говорит, что, который говорит, что каждый институт должен защищать Евроатлантический курс Грузии. Так что давайте так скажем, что да, она является легитимным институтом, но еще Иванишвили там хочет, чтобы на ее место назначить бывшего футболиста, который в сборной Грузии, который играл в России, Михаила Павлова Шули, который был моим коллег коллегой в парламенте. И, честно говоря, он ярый антизападник, ярый прорусский человек, который только выделялся о том, что он открыто очень так свойственно ругался при журналиста, в общем. И, честно говоря, он окончательно хочет снести все государственные институты под себя. Ну вот такой у нас, такой у нас очень серьезный, серьезный политический кризис, и я думаю, что грузинская мечта Ванишвили не смогут как-то вернуться в статус-кво, который они хотят. 14 грудня мають бути президентські вибори. Я так розумію, що їх неможливо провести в таких умовах, чи нинішня влада збирається це все ж таки зробити. Ну, більше у нас прямих виборів нету. Ви знаєте, що мрія там змінили законно, законодавство, тобто, зараз вони. выбираются делегатами, там, да, членами парламента и членами там, City councils, да, то есть, мы, э, где большинство, конечно, представителей грузинской мечты. То есть 300 голосов, избир... то есть президент Грузии избирается 300 голосов. Мы не считаем легитимность этих выборов, мы не готовы, готовы не будем признавать э, ставленника прорусского Иванишвили, и, конечно, мы будем делать все для того, чтобы вернуть нашу страну, чтобы очень хорошо понять, потому что очень, кстати, очень спасибо, дякую большое, потому что мне очень много украинцев пишут, очень много. И самое большое для меня, большая честь это то, что пишут люди, которые в окопах сидят и воюют с русскими, солдаты, полицейские, которых я знала очень давно и хорошо, и вместе с ними служила. И дякую, дякую за петрибку. для нас это очень важно. Ну, самое важное то, що у нас историческая місія вернуть нашу страну. Больше, більше у нас можливості не будет. Либо они нас, либо ми. є зараз ознаки, що грузинська мрія можливо готова вже все ж таки або тікати, як Янукович, зі своїми прибічниками, або здаватися, тому що міністр закордонних справ, який є членом партії Грузинська Мрія, подав відставку. Нет, министр не подал, это наоборот, назначили нового министра, то есть она была членом парламента Грузии, тоже абсолютно невзрачный человек, который служит Иванишвили. Ну, смотрите, пока ничего не видно, то есть, да, Иванишвили – это человек, который очень любит торговаться, но грузины очень хорошо его понимают. Никто с ним торговаться не будет. И самое важное, что никто с ним не будет как бы вот сделать, как бы, сохранить статус кво никто, никто в этом не будет участвовать. Так что посмотрим, что будет. Я думаю, что эта неделя следующая будет очень, очень тяжелой, но, но ну, мы готовы. У нас мы больше другого. Митингувальники не стоят меньше, чи навпаки больше? Нет, не, больше, больше, больше стоит. Просто вы знаете, вот, например, например, как они делают, да, то есть как был Майдан, Майдан, на Майдане была точка, где вообще все, то есть не было, возможности оставить эту точку. Сейчас мы стоим перед парламентом Грузии, там стоит очень много людей, но они используют очень сильный газ, потому что даже, даже вот респираторы, которые на нас есть, просто невозможно, чтобы этот газ... Они не, не удерживают газ, понимаете, наверное, даже не... Потому что, например, у меня вот кашля уже там <coughs> пятый день, и я не могу от кашля избавиться, и это после отравления газом. І, чесно каволя, е, люди уходять немножко в тил, потім приходять, ну постійно стоять і стоять. А чи є шанс, що силовики відмовляться виконувати злочинний наказ, тому що я бачила в соціальних мережах відео, де, до прикладу, пожежники вони відмовлялися водомети е, направляти на людей і переходили нібито на бік народу? Я, чесно говоря, не, не знаю. Тобто я не вірю, що вони. Ані вже натворили, натворили очень много самих таких ярих приступлень, так що я не, я не жду. Ну і все ж таки у вас загальний такий прогноз, що найближчими тижнями має все відбутися, і чому Захід не допомагає Грузії? Ну і немає якихось гучних заяв. Навпаки, от ви напроштати на заявлення дуже сильні. Ми то є заявлення, були санкції від от отдельних. странно, Сейчас мы ждем, что будут санкции тоже с наших больших партнеров. Так что я думаю, что Запад стоит на стороне грузинского народа. Больше у нас, конечно, несмотря на любое заявление, у нас другого шанса нет. Так что мы будем бороться. Дякую дуже Хаті за те, що долучилися про ситуацию. Слава Сакартвелу, ми бажаємо вам перемогти. В цих протестах і повернути собі свій європейський курс і лава слава Україні, слава Грузії, героям дякую. слава! Дякую вам дуже. Хатія Деконаєдзе була гостею програми Дорослий погляд на каналі Лайв. Залишайтеся з нами. Не забувайте ставити вподобайки, писати нам коментарі і підписуватися на канал ЛБ Лайв. для нас. Це дуже важливо. Я Анжеліка Сезоненко Побачимось.